Здравствуйте, уважаемые зрители. Подол. Город Киев. Вот как раз воздушная тревога началась. Если вы ни разу не попадали здесь, то вот вам, пожалуйста. В принципе, сегодня уже была не раз. Но так, чтобы на Подоле, честно говоря, я первый раз сталкиваюсь. Неважно. Потеплело. Девушки уже все красиво одеты. Я на что обратила внимание, на то, что сейчас девушки практически все перестали носить каблуки. Посмотрите. Посмотрите. Раньше, там 10-20 лет назад, девушки ходили на каблуках. Невозможно было их с каблуков стащить. А сейчас такое ощущение, что вообще никого красота это не интересует. Либо уже настолько изменились эти представления, понятия о красоте, что комфорт вышел на первое место. Гляньте, девчонки идут все в кроссовках, все в кроссовочках или в каких-то лоферах, но в основном в кроссовках. Вон отдыхают люди, гуляют. Нечего делать, идти снимать. Сумкой по голове еще дадут за съемку. Жалко, что женщина не засняла. Ну, не важно, женщина тоже была не на каблуках, если что. Вот, напишите в комментариях, вы каблуки-то носите сейчас или нет? Как вообще сейчас с этим обстоят дела ваши и девушки в вашем окружении? Женщины, может быть, носят каблуки? Напишите в комментах, когда вы вообще последний раз их обували. Все, прогулялись. Всем спасибо. До новых встреч.